Всем привет, мы в Сириусе. Это пипец, полный пипец. Мы ехали сюда 4,5 часа. Приехали, заехали на эту парковку, вот в районе Богатыря. И что вы думаете? Мы тут, наверное, минут несколько еще вкружили, чтобы найти парковочное место. Все забито, все забито. Цена 300 рублей в час, а потом пошло по нарастанию. Тут люди особо не церемонятся. Тут пофигу уже всем, походу. Тут уже все, тут пока покрутишься по этим всем, ничего не захочешь. Температура за бортом плюс 12 и сильный ветер. В Ладожском насчет этого было намного теплее. Так, вот как тут проходить к этому фонтану еще? Это, грубо говоря, ты не знаешь? Где-то сказали, тут прям можно пойти к фонтанам, но мы пойдем туда попозже. Все, пока прерываюсь. Там красивые горы, очень много народа и холодно. В Ладожском насчет этого получше, да и вся дорога была поприятнее. Так, мы побежали, у нас этот зеленый цвет. Монтеро. Новый какой-то супер модный, супер крутой отель построили здесь. 4 секунды и все. Ну, короче, я буду такими лоскутками, наверное, снимать. Потом что-нибудь сошью одно большое. Кто давно смотрит мой блог, знает, что года 2-3 назад я здесь ходил и снимал. Не знаю, хотя ходил точно, снимал, не снимал, не помню. Мне кажется, снимал. Шел этим маршрутом, еще как раз вот эти вот строения только возводились. Теперь тут все иначе, все чисто, красивенько. Ну, это какой-то, говорят, прям супер-пупер, прям вообще резиденция с видом на море. Хотя не у всех явно тут вид на море, вон у этих помещений вид куда-то в бок. Идем в сторону набережной Сириуса. Не, долго что-то ехать, долго. Может быть, действительно на электричке было бы проще. Но, опять же, это если только чисто сюда приехать. И все. Люди со стаканчиками гуляют. Что-то попивают. Да, помню, тут сарайчики были всякие. И почему-то мне кажется, что я ходил здесь конем. Но я имел буковка Г, как-то там за что-то там заходил, заезжал, выезжал. Ну ладно. То было давно и неправда, а сейчас вот уже сейчас и правда. Там что типа зона отдыха наверху. Сейчас как раз приехали к закату. Выехали чуть ли не в восход, а приехали к закату. Тут, кстати, какая-то зона для детей, я так понимаю, есть какая-то общая людей. Ну, видите, больше, чем в Ладожском, однозначно. Михаил рассказал, что здесь какая-то есть зона для отдыха детворы, то есть там кто-то поет что-то. Прям просто приходи и играй. Пальма вышка. Ну сходи. Да я, в принципе, тоже не против прогуляться. О, танцоры диско. Ну, здесь Макса нету. Макс в другом месте. Здесь то ли Тимофей, то ли бог его знает кто. Я с этими ребятами не знаком. Да, вот видите, вот эта кайфовая платформа. Про такую я говорю в Ладожской. Заснимем по привычке.
Макс где-то там далеко-далеко. А это пляж Богатырь. Ну, пляж достаточно просторный, но купание тоже запрещено. Кстати, здесь я летал. Опять же, был один такой ролик, который я снимал давным-давным-давно. Вот как раз сюда я приезжал по просьбе компании вот этой вот. И летал. Как давно это было? Пляж неплохой, но ветер достаточно сильный. Море чистое. Вон кафешка какая-то на пляже. Интересная. Тут мне сейчас Анжелика потеряет. Сейчас лучше снимать вот отсюда. Почему? Потому что солнце. Тут рыбу ловят. Яхты в море. Стадион тут вон рядышком, прям в шаговой доступности. Ладно, пойдемте дальше, а то она меня потеряет, если она будет искать. Завлекаться. Закат Сириуса снять вам? Все, снял шорты, вам сразу выставил. Надо искать Анжелику. Температуры воздуха нету. Не включают они табло. Вот, она меня ищет точно. Нам такую надо, Владушка. Ну такую же, точно. Такую же. Что, куда пойдем? Пойдем, пройдемся туда, куда? Все пойдем вверх, или сядем наверху, как думаешь? Где хочешь? Туда пройдем. А? Куда ты хочешь пройти? Мне абсолютно все равно куда. Я нигде не был. Пойдем туда, вот сходим. А? Дорожка для транспорта. Да, да. Велотрек в Крылатском. Для всех все равно. Потом на море отдохнем. Ну чё, куда дальше? Холодно. Холодно, но пойдем туда против ветра. Короче, 50 рублей здесь туалет стоит. Там бесплатно. Где там? Вот куда. Вот там он бесплатно. Там такие условия, конечно. Какие? Грязноводить. Ну, пойдем Чебурашку посмотрим. Рекламных паузах. Сфоткаем Чебуратора. Я люблю Россию. Их liebe Russia. Почему Руссия, а не Руслан? Не знаю. Должно быть. А он Руслан написано синенькими буковками. Ну что, пойдемте прогуляемся просто. А? А, я не знаю этих пацанов. Во всяком случае, этого не знаю. Возможно, Тимофей его зовут. Ну что, пошли посмотрим. Сейчас все эти мелкие будут танцевать. Еще раз засниму еще один ролик вам по старой привычке.
Как в старые добрые времена. Дима, давай, погнали. Готовы? Ветер не в ту сторону дует, задувает, а людей немерено. Смотрите, сколько народу гуляет. Попозже включится иллюминация. Ну что, пошли так, чтобы не против ветра идти. Просто гуляем. Я, честно говоря, здесь давным-давно не ходил. Вот у нас бы вот эти вот настилы эти убрали, да? И поставили вот такую фигню прямо на пляже. Там, где вот даже кафешка такая, помните, есть вот. Ну, может быть, кафешку не трогать, чуть-чуть дальше. И вот такую штуковину. Блин, и загорать можно сидеть днем. И просто закаты провожать вечером. Ну, может, когда-нибудь сделают. Велосипеды вроде здесь, или велосипедом можно, самокаты запретили. Сейчас до елочки дотопаем и закончу этот ролик, наверное. Как гуляют люди, вы и так знаете. Хотя нет, там еще причал, можно на причал зайти. Пойдем на причале. Вот такие вот зоны отдыха. Там за стеклом тоже детворы что-то много. Может, это уже есть, это этого санатория, не знаю, может быть. Тут раньше, помните, была куча кафешек всяких разных калибров, а теперь йог. Качельки, карусельки. Ну, тоже я так особо не наблюдаю ярмарок. Вон тоже такие вот для посиделок, видишь, сделали. Вверху цветочки, а внизу можно посидеть, позагорать там. Закат. Хотя здесь закат, честно говоря, не очень вот в этой части смотреть. Тут вот видите, вот эти бетонные ограждения, они несколько того напрягают. Но зато можно вот таком вот автомобиле прокатиться, типа велосипед. Такой все крутят четвером. Я так понимаю, что это главное, да, где открытие и закрытие проходили в этом? Или мне или они похожи, я уже не знаю. Стадион прям рядом-рядом. Качелек сколько. Последний раз.
Но с парковками, блин, тут матюкался я. Ой, матюкался. Вот елка. Чем-то похожа на нашу. И звезда такая же. Монтера. Будет Мадейрой. Но ветер здесь сильный. Не очень комфортно. Здесь вот проходят матчи по хоккею. Ну прям лазерская, да? А мы пойдем сейчас на причал и там закончу этот ролик про набережную Сириуса. Вот тут я завидую. В Лазарском, допустим, на причал пройти невозможно. А тут можно, и как горы красиво видно. У меня за окном вот такие горы. Лишь бы бошку мне этот ветер не надул. Самолет, смотрите, летит. Самолет, он же видно? Я не успеваю включить камеру. Не знаю, может несколько неудачный шорс получится, потому что сильно приблизил. Капюшончик я напялю, потому что башка того начинает замерзать. Там он где-то Абхазия, где я не буду никогда. Песню, помните? Только там про Америку была. Ну, на этом наш маленький ознакомительный ролик по Сириусу, по пляж Богатырь считаю снятым. Всем говорю пока. Увидимся в других роликах.